Сегодня мы завершаем чтение «Маленького принца». Chapitre 24, глава 24. Nous en étions au 8e jour de ma panne dans le désert, et j'avais écouté l'histoire du marchand en buvant la dernière goutte de ma provision d'eau. Шел 8-й день с момента моего крушения в пустыне, и я выслушал историю торговца, выпив последнюю каплю моего запаса воды. «Ah, dis-je au petit prince, ils sont bien jolis tes souvenirs. Ah, — сказал я маленькому принцу, — твои воспоминания очень интересные. Mais je n'ai pas encore réparé mon avion. Но я еще не починил свой самолет. Je n'ai plus rien à boire. Мне больше нечего пить. Et je serais heureux, moi aussi, si je pouvais marcher tout doucement vers une fontaine. И я был бы счастлив, если бы я также смог пойти к фонтану. Mon ami le renard, me dit-il. Лис, с которым я подружился, сказал мне он. Mon petit bonhomme, il ne s'agit plus du renard. Милый мой, речь больше не идет о лисе. Pourquoi? Почему? Parce qu'on va mourir de soif. Потому что мы умрем от жажды. Il ne comprit pas mon raisonnement. Il me répondit. Он не понял моего умозаключения, моего размышления, и ответил мне. C'est bien d'avoir eu un ami, même si l'on va mourir. Хорошо, когда есть друг, даже если вот-вот умрешь. Moi, je suis bien content d'avoir eu un ami renard. Я очень доволен, что у меня есть друг лис. Il ne mesure pas le danger, me dis-je. Он не осознает опасность, сказал я себе. Il n'a jamais ni faim ni soif. Он никогда не хочет есть и пить. Un peu de soleil lui suffit. Ему достаточно немного солнца. Mais il me regarda et répondit à ma pensée. Но он посмотрел на меня и ответил на мою мысль. J'ai soif aussi. Cherchons un puits. Я тоже хочу пить. Поищем колодец. J'eus un geste de lassitude. Я сделал жест усталости. Il est absurde de chercher un puits au hasard dans l'immensité du désert. Абсурдно искать колодец наугад в огромной пустыне. Cependant, nous nous mîmes en marche. Однако мы пустились в путь. Quand nous eûmes marché des heures en silence, la nuit tomba, et les étoiles commencèrent de s'éclairer. Долгие часы мы шли молча, в тишине, и вот стемнело, и начали зажигаться звезды. Je les apercevais comme en rêve, ayant un peu de fièvre à cause de ma soif. Я их видел как будто во сне, и у меня был жар из-за моей жажды. Les mots du petit prince dansaient dans ma mémoire. Слова маленького принца крутились в моей памяти. Tu as donc soif, toi aussi? Lui demandai-je. Так ты тоже хочешь пить? Спросил я его. Mais il ne répondit pas à ma question. Но он не ответил на мой вопрос. Il me dit simplement. Он просто мне сказал. L'eau peut aussi être bonne pour le cœur. Вода также полезно для сердца. Je ne compris pas sa réponse, mais je me tus. Я не понял его ответа, но я замолчал. Je savais bien qu'il ne fallait pas l'interroger. Я прекрасно знал, что не нужно его расспрашивать. Il était fatigué. Он устал. Il s'assit. Он сел. Je m'assis auprès de lui. Я сел рядом с ним. Et après un silence, il dit encore. После молчания он добавил. Les étoiles sont belles à cause d'une fleur que l'on ne voit pas. Звезды красивые, потому что где-то есть цветок, которого мы не видим. Je répondis bien sûr, et je regardais sans parler les plis du sable sous la lune. Я ответил, конечно. И я молча посмотрел на складки песка в лунном свете. Le désert est beau, ajouta-t-il. Пустыня красива, добавил он. Et c'était vrai, и это была правда. J'ai toujours aimé le désert. Мне всегда нравилась пустыня. On s'assoit sur une dune de sable. Садишься на песочную дюну, на песчаную дюну. On ne voit rien, ничего не видишь. On n'entend rien, ничего не слышишь. Et cependant, quelque chose rayonne en silence. Однако в тишине что-то светится. Ce qui embellit le désert, dit le petit prince, c'est qu'il cache un puits quelque part. Что украшает пустыню, сказал маленький принц,
Так это то, что она прячет где-то колодец. Je fus surpris de comprendre soudain ce mystérieux rayonnement du sable. Я удивился, но вдруг понял это загадочное свечение песка. Lorsque j'étais petit garçon, j'habitais une maison ancienne, et la légende racontait qu'un trésor y était enfoui. Когда я был maленьким, я жил в старом доме, и легенда гласила, что там был спрятан клад, сокровище. Bien sûr, jamais personne n'a su le découvrir, ni peut-être même ne l'a cherché. Конечно, никто никогда так его и не открыл, а может даже и не искал его. Mais il enchantait toute cette maison. Но он околдовывал весь дом. Ma maison cachait un secret au fond de son cœur. Мой дом скрывал в глубине своего сердца тайну. Oui, disais-je au petit prince, qu'il s'agisse de la maison, des étoiles ou du désert, ce qui fait leur beauté est invisible. Да, сказал я маленькому принцу, будь то дом, звезды или пустыня, то, что делает их красивыми, невидимо. Je suis content, dit-il, que tu sois d'accord avec mon renard. Я доволен, сказал он, что ты согласен с моим лисом. Comme le petit prince s'endormait, je le pris dans mes bras et me remis en route. Так как маленький принц уснул, я взял его на руки и снова пустился в путь. J'étais ému, я был взволнован. Il me semblait porter un trésor fragile. Казалось, что я несу хрупкое сокровище. Il me semblait même qu'il n'y eut rien de plus fragile sur la terre. Мне даже казалось, что нет ничего более хрупкого на земле. Je regardais à la lumière de la lune ce front pâle, ses yeux clos, ses mèches de cheveux qui tremblaient au vent, et je me disais, я смотрел в лунном свете на бледный лоб, на закрытые глаза, на эти пряди волос, которые дрожали на ветру, и я говорил себе, ce que je vois là n'est qu'une écorce. То, что я вижу, всего лишь оболочка. Le plus important est invisible. Самое главное невидимо. Comme ses lèvres entr'ouvertes ébauchaient un demi-sourire, je me dis encore. И так как на его приоткрытых губах наметилась такая небольшая улыбка, я сам себе сказал. Ce qui m'émeut si fort de ce petit prince endormi, c'est sa fidélité pour une fleur. C'est l'image d'une rose qui rayonne en lui, comme la flamme d'une lampe, même quand il dort. Что меня больше всего трогает в уснувшем маленьком принце, так это его верность цветку. Этот образ розы, который светится в нем, как огонь светильника, даже когда он спит. И я понял, что он еще более хрупкий. Il faut bien protéger les lampes. Нужно беречь светильники. Un coup de vent peut les éteindre. Порыв ветра может потушить их. Et marchant ainsi, je découvris le puits au lever du jour. Так я и шел, и на рассвете увидел колодец. Chapitre 25, глава 25. Les hommes, dit le petit prince, ils s'enfournent dans les rapides, mais ils ne savent plus ce qu'ils cherchent. Люди, сказал маленький принц, садятся, забираются как бы в скорые поезда, но они уже не знают, чего они ищут, что они ищут. Alors ils s'agitent et tournent en rond. И поэтому они беспокоятся и ходят по кругу. Et il ajouta. И он добавил. Ce n'est pas la peine. И это того не стоит. Это напрасно. Le puits que nous avions atteint ne ressemblait pas au puits saharien. Колодец, который мы обнаружили, не был похож на колодцы в Сахаре. Les puits sahariens sont de simples trous creusés dans le sable. Колодцы в Сахаре — это простые дыры, проделанные в песке. Celui-là ressemblait à un puits de village. А этот был похож на колодец в деревне. Mais il n'y avait là aucun village, et je croyais rêver. Но там не было никакой деревни, и мне казалось, что я сплю. C'est étrange, dis-je au petit prince. Tout est prêt. La poulie, le seau, et la corde. Это странно, сказал я маленькому принцу. Все готово. И ворот, и ведро, и веревка. Il rit,
toucha la corde, fit jouer la poulie. Он засмеялся, дотронулся до веревки и стал раскручивать ворот. Et la poulie gémit comme gémit une vieille girouette quand le vent a longtemps dormi. И ворот заскрипел, как старый флюгер, оживший после того, как долго не было ветра. Tu entends, dit le petit prince. Nous réveillons ce puits et il chante. Слышишь, сказал маленький принц, мы разбудили колодец, и он поет. Je ne voulais pas qu'il fît un effort. Я не хотел, чтобы он делал усилия. Laisse-moi faire, lui dis-je. Дай мне, сказал я. C'est trop lourd pour toi. Это слишком тяжело для тебя. Lentement, je hissai le seau jusqu'à la margelle. Медленно я вытащил ведро до самого края колодца. Je l'ai installé bien d'aplomb. И я приложил к этому много усердия. Dans mes oreilles durait le chant de la poulie, et dans l'eau qui tremblait encore, je voyais trembler le soleil. В моих ушах продолжалась песня ворота, и в воде, которая еще дрожала, я видел дрожащее солнце. J'ai soif de cette eau-là, dit le petit prince. Donne-moi à boire. Мне хочется этой воды, сказал маленький принц. Дай мне попить. Et je compris ce qu'il avait cherché. И я понял, что он искал. Je soulevai le seau jusqu'à ses lèvres. Я приподнял ведро к его губам. Il but, les yeux fermés. Он попил с закрытыми глазами. C'était doux comme une fête. Вода была мягкая, словно праздник. Cette eau était bien autre chose qu'un aliment. Эта вода была чем-то иным, чем просто продуктом питания. Elle était née de la marche sous les étoiles, du chant de la poulie, de l'effort de mes bras. Она родилась из пути под звездами, из песни ворота и из усилий моих рук. Elle était bonne pour le cœur, comme un cadeau. И она была полезна для сердца, словно подарок. Lorsque j'étais petit garçon, la lumière de l'arbre de Noël, la musique de la messe de minuit, la douceur des sourires faisaient ainsi tout le rayonnement du cadeau de Noël que je recevais. Когда я был маленьким, свет от рождественской елки и музыка рождественской мессы, мягкость улыбок создавали сияние рождественского подарка, который я получал. Les hommes de chez toi, dit le petit prince, cultivent 5000 roses dans un même jardin, et ils n'y trouvent pas ce qu'ils cherchent. На твоей планете люди, сказал маленький принц, выращивают в одном саду 5000 роз, и они не находят того, что ищут. Ils ne le trouvent pas, répondis-je. Не находят, ответил я. Et cependant, ce qu'ils cherchent pourrait être trouvé dans une seule rose ou un peu d'eau. Однако то, что они ищут, можно найти в одной единственной розе или в глотке воды. Bien sûr, répondis-je. Конечно, ответил я. Et le petit prince s'ajouta. И маленький принц добавил. Mais les yeux sont aveugles. Но глаза слепы. Il faut chercher avec le cœur. Нужно искать сердцем. J'avais bu. Я выпил воды. Je respirais bien. Дышалось легко. Le sable, au lever du jour, est couleur de miel. Песок на рассвете медового цвета. J'étais heureux aussi de cette couleur de miel. Меня радовал и этот медовый цвет. Pourquoi fallait-il que j'eusse de la peine? С чего бы мне грустить? Il faut que tu tiennes ta promesse, me dit doucement le petit prince, qui, de nouveau, s'était assis auprès de moi. «Нужно, чтобы ты сдержал свое обещание», — сказал мне маленький принц, который снова уселся возле меня. «Quelle promesse? Какое обещание?» «Tu sais, une muselière pour mon mouton. Je suis responsable de cette fleur. Помнишь, намордник для моего барашка? Я в ответе за мой цветок». Je sortis de ma poche les ébauches de dessin. Я достал из кармана свои рисунки. Le petit prince les aperçut et dit en riant. Маленький принц заметил их и, смеясь, сказал: «Tes baobabs, ils ressemblent un peu à des choux». Твои баобабы, они немного похожи на капусту. О, moi qui étais si fier des baobabs, а я-то так гордился своими баобабами. Ton renard, ses oreilles, elles ressemblent un peu à des cornes, et elles sont trop longues. Твой лис, его уши, они похожи немного на рога, и они слишком длинные.
Et il rit encore. Et он снова засмеялся. Tu es injuste, petit bonhomme. Je ne savais rien dessiner que les bois fermés et les bois ouverts. Ты несправедлив, малыш. Я ничего не умел рисовать, кроме закрытых и открытых удавов. Oh, ça ira, dit-il. Les enfants savent. Ah, пойдет. Дети понимают. Je crayonnais donc une muselière. Я набросал карандашом намордник. Et j'eus le cœur serré en la lui donnant. И мое сердце сжалось, когда я его ему протянул. Tu as des projets que j'ignore. Ты что-то задумал и не говоришь мне. Mais il ne me répondit pas. Но он мне не ответил. Il me dit, он сказал мне, tu sais, ma chute sur la terre, ça en sera demain l'anniversaire. Ты знаешь, завтра будет годовщина с того момента, как я попал на землю. Puis, après un silence, il dit encore. Потом, после молчания, он добавил, j'étais tombé tout près d'ici. Я упал рядом. Et il rougit. И он покраснел. Et de nouveau, sans comprendre pourquoi, j'éprouvais un chagrin bizarre. И снова, сам не понимая почему, я испытывал странную грусть, странное огорчение. Cependant, une question me vint. Однако мне пришел в голову вопрос. Alors, ce n'est pas par hasard que le matin où je t'ai connu, il y a 8 jours, tu te promenais comme ça, tout seul, à 1000 milles de toutes les régions habitées. Tu retournais vers le point de ta chute. Получается, ты не случайно утром, когда я тебя встретил 8 дней назад, прогуливался просто так, совсем один, в 1000 миль от всех жилых районов. Ты возвращался к месту, где ты упал. Le petit prince rougit encore. Маленький принц снова покраснел. Et j'ajoutais en hésitant. И я, колебаясь, добавил, à cause peut-être de l'anniversaire. Возможно, из-за годовщины. Le petit prince rougit de nouveau. Маленький принц снова покраснел. Il ne répondait jamais aux questions, mais quand on rougit, ça signifie oui, n'est-ce pas? Он никогда не отвечал на вопросы, но когда краснеешь, это означает «да», не так ли? «Ah, lui dis-je, j'ai peur». «Мне страшно», — сказал я ему. Mais il me répondit, но он мне ответил. «Tu dois maintenant travailler». Ты должен сейчас работать. «Tu dois repartir vers ta machine». Ты должен уйти к твоему самолету. «Je t'attends ici». Я жду тебя здесь. «Reviens demain soir». Возвращайся завтра вечером. Mais je n'étais pas rassurée. Но мне не стало спокойнее. Je me souvenais du renard. Я вспомнил о лисе. On risque de pleurer un peu si l'on s'est laissé apprivoiser. Когда даешь себя приручить, то потом случается и плакать. Chapitre 26, глава 26. Il y avait à côté du puits une ruine de vieux murs de pierre. Рядом с колодцем находилась разрушенная каменная стена. Старая разрушенная каменная стена. Lorsque je revins de mon travail le lendemain soir, j'aperçus de loin mon petit prince, assis là-haut, les jambes pendantes. Когда я вернулся с работы вечером следующего дня, я заметил издалека маленького принца, который сидел сверху, свесив ноги. Et je l'entendis qui parlait. И я услышал, как он говорит. Tu ne t'en souviens donc pas? Disait-il. «Так значит, ты об этом не помнишь?» — говорил он. «Ce n'est pas tout à fait ici. Это совсем не здесь». Une autre voix lui répondit sans doute, puisqu'il répliqua. Кто-то ему, несомненно, ответил, потому что он возразил. Si, si, c'est bien le jour, mais ce n'est pas ici l'endroit. Да, это было в этот же день, но не в этом месте. Je poursuivis ma marche vers le mur. Я продолжал идти к стене. Je ne voyais ni n'entendais toujours personne. Я по-прежнему не видел и не слышал никого. Pourtant, le petit prince répliqua de nouveau. Однако маленький принц снова возразил. Bien sûr, tu verras où commence ma trace dans le sable. Ну, конечно, ты увидишь, где начинаются мои следы на песке. Tu n'as qu'à m'y attendre. И тогда жди. J'y serai cette nuit. Я там буду этой ночью. J'étais à 20 mètres du mur, et je ne voyais toujours rien. Я был в 20 метрах от стены, и я по-прежнему ничего не видел. Le petit prince dit encore après un silence. Маленький принц добавил после молчания. Tu as du bon venin? У тебя хороший яд?
Tu es sûr de ne pas me faire souffrir longtemps? Ты уверен, что я не буду долго страдать? Je fis halte, le cœur serré, mais je ne comprenais toujours pas. Я остановился, сердце мое сжалось. Но я по-прежнему не понимал. Maintenant, va-t'en, dit-il. Je veux redescendre. А сейчас уходи, сказал он. Я хочу слезть. Alors, j'abaissai moi-même les yeux vers le pied du mur, et je fis un bond. Тогда я опустил сам глаза к подножию стены, и я отпрыгнул. Il était là, dressé vers le petit prince, un de ces serpents jaunes qui vous exécutent en 30 secondes. Там, поднявшись к маленькому принцу, была одна из желтых змей, которые приговорят вас в 30 секунд. Tout en fouillant ma poche pour en tirer mon revolver, je pris le pas de course. Копошась в кармане, чтобы достать револьвер, я побежал. Mais au bruit que je fis, но из-за шума, который я сделал, le serpent se laissa doucement couler dans le sable. Змея заструилась в песок, comme un jet d'eau qui meurt, словно умирающий ручеек. Et sans trop se presser, и не особо торопясь, se faufila entre les pierres avec un léger bruit de métal. И с еле слышным металлическим звоном она скрылась меж камней. Je parvins au mur juste à temps pour y recevoir dans les bras mon petit bonhomme de prince, pâle comme la neige. Я подбежал к стене как раз вовремя, чтобы подхватить моего маленького принца, бледного как снег. Quelle est cette histoire-là? Tu parles maintenant avec les serpents. Что это еще за история? Ты теперь разговариваешь со змеями. J'avais défait son éternel cache-nez d'or. Я развязал его неизменный золотой шарф. Je lui avais mouillé les tempes et l'avais fait boire. Я смочил ему виски и заставил выпить воды. Et maintenant, je n'osais plus rien lui demander. И я больше ничего не осмелился спросить у него. Il me regarda gravement et m'entoura le cou de ses bras. Он серьезно посмотрел на меня и обнял меня за шею. Je sentais battre son cœur comme celui d'un oiseau qui meurt quand on l'attirait à la carabine. Я слышал, как стучит его сердце, как сердце умирающей птицы, в которую выстрелили из карабина. Il me dit, он сказал мне, Je suis content que tu aies trouvé ce qui manquait à ta machine. Я рад, что ты нашел то, чего не доставало в твоем самолете. Tu vas pouvoir rentrer chez toi. Теперь ты можешь вернуться домой. Comment sais-tu? Откуда ты знаешь? Je venais justement lui annoncer que, contre toute espérance, j'avais réussi mon travail. Ведь я и шел сообщить ему, что вопреки всем ожиданиям мне удалось исправить самолет. Il ne répondit rien à ma question, mais il ajouta. Он ничего не ответил на мой вопрос, но добавил. Moi aussi aujourd'hui je rentre chez moi. И я тоже сегодня возвращаюсь к себе. Puis, mélancolique. И печально добавил. C'est bien plus loin. C'est bien plus difficile. Это намного дальше и намного сложнее. Je sentais bien qu'il se passait quelque chose d'extraordinaire. Я хорошо чувствовал, что что-то происходит необычное. Je le serrais dans les bras comme un petit enfant, et cependant, il me semblait qu'il coulait verticalement dans un abîme sans que je puisse rien pour le retenir. Я крепко обнимал его, как маленького ребенка. Однако мне казалось, что он будто бы вертикально ускользает в бездну, и я не в силах его удержать. Il avait le regard sérieux, perdu très loin. Он серьезно смотрел куда-то вдаль. J'ai ton mouton, et j'ai la caisse pour le mouton. Et j'ai la muselière. У меня твой барашек. И ящик для барашка. И намордник. Et il sourit avec mélancolie. И он печально улыбнулся. J'attendis longtemps. Я прождал долго. Je sentais qu'il se réchauffait peu à peu. Я чувствовал, что он понемногу согревается. Petit bonhomme, tu as eu peur. Малыш, ты испугался? Il avait eu peur, bien sûr. Mais il rit doucement. Конечно, он испугался, но тихонько засмеялся. J'aurais bien plus peur ce soir. Этим вечером будет страшнее. De nouveau, je me sentis glacée par le sentiment de l'irréparable. И снова я почувствовал холодок от чувства неисправимого. Et je compris que je ne supportais pas l'idée de ne plus jamais entendre ce rire. И я понял, что мне не нравилась мысль, что больше не услышу этот смех.
C'était pour moi comme une fontaine dans le désert. Для меня это был как фонтан в пустыне, как источник в пустыне. Petit bonhomme, je veux encore t'entendre rire. Малыш, я хочу еще слышать твой смех. Mais il me dit, но он сказал мне, cette nuit, ça fera un an. Этой ночью будет год. Mon étoile se trouvera juste au-dessus de l'endroit où je suis tombé l'année dernière. И моя звезда окажется прямо над местом, где я упал в прошлом году. Petit bonhomme, n'est-ce pas que c'est un mauvais rêve, cette histoire de serpent et de rendez-vous et d'étoiles? Малыш, не правда ли это все дурной сон? И змея, и наша встреча, и звезда. Mais il ne répondit pas à ma question. Но он не ответил на мой вопрос. Il me dit, он сказал мне, ce qui est important, ça ne se voit pas. То, что важно, не видно глазу. Bien sûr. Да, конечно. C'est comme pour la fleur. Это как с цветком. Si tu aimes une fleur qui se trouve dans une étoile, c'est doux la nuit de regarder le ciel. Если ты любишь цветок, который находится где-то на планете, то ночью хорошо смотреть в небо. Toutes les étoiles sont fleuries. Все звезды расцветают. Bien sûr. Да, конечно. C'est comme pour l'eau. Это как с водой. Celle que tu m'as donnée à boire était comme une musique. À cause de la poulie et de la corde. Tu te rappelles? Elle était bonne. Ту, которую ты мне дал выпить, она была словно музыка из-за ворота и веревки. Помнишь? Она была вкусной. Bien sûr. Да, конечно. Tu regarderas la nuit les étoiles. Ночью ты посмотришь на звезды. C'est trop petit chez moi pour que je te montre où se trouve la mienne. У меня слишком мало места, чтобы я показал тебе, где находится моя. Она слишком маленькая. C'est mieux comme ça. Так лучше. Mon étoile, ça sera pour toi une des étoiles. Моя звезда для тебя будет лишь одной из звезд. Alors, toutes les étoiles, tu aimeras les regarder. И тогда ты полюбишь смотреть на все звезды. Elles seront toutes tes amies. Они все станут тебе друзьями. Et puis, je vais te faire un cadeau. И потом я тебе кое-что подарю. Il rit encore. Он снова засмеялся. Ah, petit bonhomme, j'aime entendre ce rire. Ah, малыш, как я люблю, когда ты смеешься. Justement, ce sera mon cadeau. Ce sera comme pour l'eau. Вот это и есть мой подарок. Это будет как с водой. Que veux-tu dire? Что ты хочешь этим сказать? Les gens ont des étoiles qui ne sont pas les mêmes. У каждого человека свои звезды. Pour les uns qui voyagent, les étoiles sont des guides. Для тех, кто путешествует, звезды путеводные. Pour d'autres, elles ne sont rien que de petites lumières. Для других, они всего лишь маленькие огоньки. Pour d'autres, qui sont savants, elles sont des problèmes. Для ученых это задачи, которые нужно решить. Pour mon businessman, elles étaient de l'or. Для бизнесмена они были золотом. Mais toutes ces étoiles-là se taisent. Но все звезды немые. Toi, tu auras des étoiles comme personne n'en a. У тебя будут особенные звезды, каких нет ни у кого. Que veux-tu dire? Что ты хочешь этим сказать? Что ты имеешь в виду? Quand tu regarderas le ciel la nuit, puisque j'habiterai dans l'une d'elles, puisque je rirai dans l'une d'elles, alors ce sera pour toi comme si riaient toutes les étoiles. Когда ты будешь смотреть на небо ночью, и так как я буду на одной из звезд, и я буду смеяться на одной из звезд, и тогда для тебя будто бы будут смеяться все звезды. Tu auras, toi, des étoiles qui savent rire. У тебя будут звезды, которые умеют смеяться. Et il rit encore. И он снова засмеялся. Et quand tu seras consolé, on se console toujours. Tu seras content de m'avoir connu. И когда ты утешишься, а в конце концов всегда утешаешься, ты будешь рад, что знал меня когда-то. Tu seras toujours mon ami. Ты навсегда будешь моим другом. Tu auras envie de rire avec moi. Тебе будет хотеться смеяться со мной. Et tu ouvriras parfois ta fenêtre comme ça pour le plaisir. И ты будешь открывать иногда свое окно просто так, для удовольствия. Et tes amis seront bien étonnés de te voir rire en regardant le ciel. И твои друзья будут очень удивляться, когда будут видеть, что ты смеешься, глядя на небо. Alors, tu leur diras. И
тогда ты им скажешь: «Oui, les étoiles, ça me fait toujours rire». Да, звезды всегда смешат меня. Et ils te croiront fou. И они посчитают тебя сумасшедшим. Je t'aurais joué un bien vilain tour. Вот такую злую шутку я сыграю с тобой. Et il rit encore. И он снова засмеялся. Ce sera comme si je t'avais donné, au lieu d'étoiles, des tas de petits grelots qui savent rire. Это будет как будто бы я тебе дал вместо звезд много маленьких смеющихся бубенцов. Et il rit encore. Puis il redevint sérieux. Он снова засмеялся, а потом стал серьезен. Cette nuit, tu sais, ne viens pas. Знаешь, сегодня ночью не приходи. Je ne te quitterai pas. Я тебя не оставлю. J'aurai l'air d'avoir mal. Тебе покажется, что мне больно. J'aurai un peu l'air de mourir. И покажется даже, что я умираю. C'est comme ça. Ну так уж оно бывает. Ne viens pas voir ça. Ce n'est pas la peine. Не приходи, не надо. Je ne te quitterai pas. Я тебя не оставлю. Mais il était soucieux, но он был чем-то озабочен. Je te dis ça, c'est à cause aussi du serpent. Я говорю тебе это еще из-за змеи. Il ne faut pas qu'il te morde. Не нужно, чтобы она укусила тебя. Les serpents, c'est méchant. Змеи злые. Ça peut mordre pour le plaisir. Они могут кусаться для удовольствия. Je ne te quitterai pas. Я тебя не оставлю. Mais quelque chose le rassura. Но что-то его успокоило. C'est vrai qu'ils n'ont plus de venin pour la seconde morsure. Правда, на второй укус у них не хватит яда. Cette nuit-là, je ne le vis pas se mettre en route. В эту ночь я не увидел, как он ушел. Il s'était évadé sans bruit. Он ушел бесшумно. Quand je réussis à le rejoindre, il marchait décidé d'un pas rapide. Когда мне удалось его догнать, он шел уверенным и быстрым шагом. Il me dit seulement, и сказал мне только: «Ah, tu es là? Ah, ты здесь?» Et il me prit par la main, и он взял меня за руку. Mais il se tourmenta encore. Но что-то его еще тревожило. Tu as eu tort. Зря ты это. Tu auras de la peine. Тебе будет больно. J'aurai l'air d'être mort, et ce ne sera pas vrai. Будет казаться, что я умираю, но это неправда. Moi, je me taisais. Я молчал. Tu comprends? Понимаешь? C'est trop loin. Это очень далеко. Je ne peux pas emporter ce corps-là. И я не могу взять с собой это тело. C'est trop lourd. Это очень тяжело. Moi, je me taisais. Я молчал. Mais ce sera comme une vieille écorce abandonnée. Это будет как старая сброшенная оболочка. Ce n'est pas triste, les vieilles écorces. Нет ничего печального в старых оболочках. Moi, je me taisais. Я молчал. Il se décourageait un peu. Он немного пал духом. Mais il fit encore un effort. Но сделал еще одно усилие. Ce sera gentil, tu sais. Знаешь, будет очень славно. Moi aussi, je regarderai les étoiles. Я тоже стану смотреть на звезды. Toutes les étoiles seront des puits avec une poulie rouillée. Все звезды будут словно колодцы с ржавым воротом. Toutes les étoiles me verseront à boire. И каждая звезда будет давать мне напиться. Moi, je me taisais. Я молчал. Ce sera tellement amusant. Будет очень забавно. Tu auras 500 millions de grelots. J'aurai 500 millions de fontaines. У тебя будет 500 миллионов бубенцов, а у меня 500 миллионов колодцев, 500 миллионов родников. Et il se tut aussi parce qu'il pleurait. И он тоже замолчал, потому что заплакал. C'est là. Вот мы и пришли. Laisse-moi faire un pas tout seul. Дай мне сделать этот шаг одному. Et il s'assit parce qu'il avait peur. И он сел, потому что ему стало страшно. Il dit encore. И добавил. Tu sais, ma fleur, j'en suis responsable. Знаешь, моя роза, я за нее в ответе. Et elle est tellement faible, et она такая слабая. Et elle est tellement naïve, и такая наивная. Elle a 4 épines de rien du tout pour la protéger contre le monde. У нее 4 жалких шипа, чтобы защищаться от мира. Moi, je m'assis parce que je ne pouvais plus me tenir debout. Я тоже сел, потому что я не мог больше стоять. Il dit, он сказал. Voilà, c'est tout. Ну вот и все. Il hésita encore un peu, puis se releva. Он помедлил еще минуту и потом поднялся. Il fit un pas, сделал шаг. Moi, je ne pouvais pas bouger. Я не мог пошевелиться. Il n'y eut rien qu'un éclair jaune près de sa cheville. Будто желтая молния мелькнула у его лодыжки, у его ног. Il demeura un instant immobile. Одно мгновение он оставался неподвижным. Il ne cria pas, он не закричал. Il tomba doucement, comme tombe un arbre. И он упал медленно, как падает дерево. Ça ne fit même pas de bruit à cause du sable. И бесшумно, потому что падал на песок. Chapitre 27.
глава 27. Et maintenant, bien sûr, ça fait 6 ans déjà. Et вот прошло уже 6 лет. Je n'ai jamais encore raconté cette histoire. Я никогда не рассказывал эту историю. Les camarades qui m'ont revu ont été bien contents de me revoir vivant. Мои товарищи, которые снова меня увидели, были рады увидеть меня живым. J'étais triste, mais je leur disais, c'est la fatigue. Мне было грустно, но я им говорил, я просто устал. Maintenant, je me suis un peu consolé. Сейчас я уже немного утешился. C'est-à-dire, то есть, pas tout à fait, не совсем. Mais je sais bien qu'elle est revenue à sa planète, car au lever du jour, je n'ai pas retrouvé son corps. Но я точно знаю, что он вернулся на свою планету, потому что на рассвете я не нашел его тело. Ce n'était pas un corps tellement lourd. Не такое уж оно было и тяжелое. Et j'aime la nuit écouter les étoiles. А ночью я люблю слушать звезды. C'est comme 500 millions de grelots. Словно 500 миллионов бубенцов. Mais voilà qu'il se passe quelque chose d'extraordinaire. Но вот что поразительно. La muselière que j'ai dessinée pour le petit prince, j'ai oublié d'y ajouter la courroie de cuir. К наморднику, который я нарисовал для маленького принца, я забыл добавить кожаный ремешок. Il n'aura jamais pu l'attacher au mouton. Он никогда не сможет его надеть на барашка. Alors, je me demande, que s'est-il passé sur sa planète? Peut-être bien que le mouton a mangé la fleur. И я спрашиваю себя, что произошло там, на планете? Возможно, барашек съел цветок. Tantôt je me dis, sûrement non. Le petit prince enferme sa fleur toutes les nuits sous son globe de verre, et il surveille bien son mouton. И тогда я говорю себе, конечно, нет. Маленький принц закрывает свой цветок каждую ночь стеклянным колпаком, хорошо следит за барашком. Alors je suis heureux. Тогда я счастлив. Et toutes les étoiles rient doucement. И все звезды тихонько смеются. Tantôt je me dis, on est distrait une fois ou l'autre, et ça suffit. И я говорю себе, иногда бываешь рассеянным, и все может случиться. Il a oublié un soir le globe de verre, ou bien le mouton est sorti sans bruit pendant la nuit. Вдруг он забыл однажды вечером свой стеклянный колпак, или барашек вышел бесшумно ночью. Alors les grelots se changent tous en larmes. И тогда бубенцы плачут. C'est là un bien grand mystère. Это большая загадка. Pour vous qui aimez aussi le petit prince, comme pour moi, rien de l'univers n'est semblable si quelque part, on ne sait où, un mouton que nous ne connaissons pas a, oui ou non, mangé une rose. Для вас, полюбивших маленького принца, и для меня, мир становится совершенно иным от того, что мы не знаем, съел ли где-то там, неизвестно где, барашек розу или нет. Regardez le ciel, посмотрите на небо. Demandez-vous, спросите себя, le mouton, oui ou non, a-t-il mangé la fleur? Барашек, съел он розу, да или нет? Et vous verrez comme tout change. И вы увидите, как все меняется. Et aucune grande personne ne comprendra jamais que ça a tellement d'importance. И никакой взрослый человек никогда не поймет, насколько это важно. Ça, c'est pour moi le plus beau et le plus triste paysage du monde. Для меня это самый красивый и самый грустный paysage в мире. C'est le même paysage que celui de la page précédente, mais je l'ai dessiné une fois encore pour bien vous le montrer. Это тот же пейзаж, как и на предыдущей странице, но я снова нарисовал его, чтобы лучше показать его вам. C'est ici que le petit prince a apparu sur terre, puis disparu. Это здесь маленький принц появился на земле, а потом исчез. Regardez attentivement ce paysage afin d'être sûr de le reconnaître si vous voyagez un jour en Afrique dans le désert. Посмотрите внимательно на этот пейзаж, чтобы точно его узнать, если вы однажды поедете в Африку, в пустыню. Et s'il vous arrive de passer par là, je vous en supplie, ne vous pressez pas, attendez un peu juste sous l'étoile. И если вам удастся однажды там пройти, я умоляю вас, не торопитесь, остановитесь ненадолго под звездой. Si alors un enfant vient à vous, s'il rit, s'il a des cheveux d'or,
S'il ne répond pas quand on l'interroge, vous devinerez bien, qui il est. Если к вам подходит ребенок, если он смеется, у него золотые волосы, он не отвечает на вопросы, вы догадаетесь, кто он. Alors, soyez gentil. И тогда будьте любезны. Ne me laissez pas tellement triste. Écrivez-moi vite qu'il est revenu. Не оставляйте меня в печали. Срочно напишите мне, что он вернулся. Ну вот мы и завершили чтение «Маленького принца». Можете написать в комментариях свои мысли по поводу этого произведения. А мы с вами увидимся в других видеороликах на моем канале. Я с вами прощаюсь и говорю вам «Салют!».